Будь верен мне до конца, говорится, и дам тебе венец славы. В этом и сказано, что претерпелый до конца, тот спасен будет. Все спасение заключено в терпении. В этом эти слова клятвы. Сам Господь видел слушаем сатаны и дал нам великую таинство покаяния, помощь. Небо радуется единогрешницы кающиеся, мы слышим Писание. Ангелы ликуют на небе. Еще издали увидел сына, вернувшегося. Отец пошел навстречу и радовался приветствию. На милости Господь, всем хоть спасителем, граждан истину прийти. Заповедь новую даю, да любите друг друга. Верните Господу в этой сердцевке, крепости и всем помышлениям, и ближнего своего сам. В этом все заключено в спасении. Всем желайте добра и спасете.